жестоко карает за такое преступление. Ух, ты потаскуха. И бежать я как следует не смогла. Одну ночь с ним провела и довольна. Смотрите, люди! Думаешь, что этот грех они тебе простят? За этих сук! Теперь собираешься спать с моим мужем. Не выйдет. Я убью тебя. Я задушу тебя. Раскричала, убери ее. Я тебе, подлая тварь, глаза вырву. Отпусти меня! Отпусти! Все равно я придушу, как собаку паршивую! Все равно убью! Сказала, убью! Значит, убью! Стоят бороды развесив, а еще мужчинами называются и терпеть носят. Посмотрите на них, посмотрите! Перед теми опозорили нас, а они стоят, Аллах! Арзы накажет отец. И пусть он этого кобеля привяжет как следует. Заприте скорее эту шлюху. Под замок ее сейчас же. Этого сукиного сына бросить в темницу. Так велел мулла Чилды. Пошел, собака! Я свой долг за тех 4 овец принес вам. Спасибо, мулла Ага, что ждали. А Хаким Ага принес вам, мулла Ага, свои скромные дары. Мулла Ага, возьмите эти дары. Отпустите моего сына. Не мне вы принесли свои дары, Аллаху всемилостивейшему. Надо посмотреть, что сказано в Коране насчет твоего дела. Если мусульманин женится и разводится затем, не коснувшись жены, то вообще нет срока ему. И еще пророк говорит: запомни, Хаким Ага, и внуши своему сыну. После этого не дозволяется заменять свою жену другими, даже если они тебя красотой поражают. Так что пускай сын твой навеки забудет о той женщине. Этот юноша ее не сможет забыть. Он любит только Янгол. Главное, следи, Хаким, чтобы твой сын не водился с Закиром. Он не верует в Аллаха, и твой сын может стать безбожником. И без того Аллах наш аул уже проклял. Я думаю, что ты, Хаким, еще не забыл о камнепаде. Послушай, что сказано нашим священным пророком о богохульниках, подобных тебе. Достоин проклятия тот, кто богохульничает. Он сам на свою голову накликает многие жестокие кары и страшные беды. За такие поступки предписано шариатом нести позорное наказание. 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 За все наказание? Это же просто болтовня. Короткие руки. Пошли, Хаким. Вон отсюда! Уходи! Сейчас же! И чтобы ноги твоей здесь больше никогда не было, несчастный безбожник! Уходи отсюда прочь! Ты недостоин быть среди мусульман! Мулага! Пусть и твоего сына заберет с собой! Уходи ты! Вон отсюда! Видеть вас не хочу! Безбожники проклятые! Навязались на голову мне! Несчастная потаскуха! Бесстыжая! Вот теперь ты чья! Хамза, если она тебя не будет слушаться, бей ее безмозглую и без всякой жалости! Переломай ей все кости! Разве так встречают своего мужа? Жена должна хотя бы чай подать. Я тебя убегу.
Ну что, Энгел? Живот твой с каждым днем становится все больше. Наверное, сытно ешь да сладко спишь. А может, ты беременна? Что молчишь? Что вы, Газлархан? Как можно? А что здесь стыдного? Мне вот Аллах не дал. Конечно, живот портит красоту женщины. Но зато радует сердце мужа. Я убью его. Пора, хлопцы. За работу. Миша, друг, помоги мне. Не знаю, как жить. Где могут укрыться влюбленные?
от зорких глаз Аллаха и слуг мира? Нигде. Нигде? Да хотя бы в Черджу. Слушай меня, браток. Убегай ты со своей девчиной прямо в Черджу. Будешь жить у меня. Никто не отыщет. Если кто из вас двинется, я вас всех как кур перережу. Где Янгыл? Ты что ж, решил по ночам пугать кинжалом честных людей? Кинжал не игрушка. Что ты злишься? Садись с нами. Угощайся. Люди, я вот что скажу. Я убедился, что это настоящая любовь. У них, у Арзы и Янгыл, любовь, как у Лейли и Меджнуна. Ничего не поделаешь. Я отдам ее тебе. Только придется заплатить немного колыма. А ну, встань. Уладим спор миром. Присаживайся, что же ты. Хватай его! А, собака! Ах ты да собака! Мало тебе прошлый раз! Разбойник! Я тебе покажу любовь! А ну, с дороги! Убирайся! С дороги! Прочь! Бежи, посмотрим, торопись, успей! Пошел. Можно начинать? Нет. Собирайте остальных. Еще не всех согнали. Даем тебе слово, что мы честно накажем истинных грешников. Да свершится суд во имя Аллаха, который так милостив и так милосерден. Омен. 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 Тот прискорбный случай, который позором лег на нас, община хорошо знает. Сын Хакима Арзы и дочь Шали Янгыл, поправ доброе имя родителей и родичей своих, поправ священные законы ислама, вступили в греховную связь. Они грязные распутники и прелюбодеи.
В священном Коране сказано: для тех, кто распутствовал, только одно пристанище – огонь. Всякий раз, когда они пожелают выйти из огненного круга, их возвращают туда и говорят: искупите свой грех огнем. Отец. В священной книге сказано: ты увидишь, как приведут их туда, поникшими от унижения. И когда они будут стоять, не смея поднять глаз, скажут все верующие в Аллаха, что их надо отправить на тот свет, забросав камнями. За что их убивать? А то перестреляю! Доченька моя, Янканджал, мое дитя, мое дитя, я ли тебя не любила? Мама, я ли не пела тебе песню в колыбели, деточка родная? Прости. Мамочка, родненькая, миленькая, мама, не убивай меня! Мама, спаси меня! О, Аллах, отврати беду от рук моих. Не заставляй меня убивать мое дитя. Хватит реветь им. Доченька! Мамочка! Ангел моя! Не оставляй меня! Мама! Люди, помогите, люди, заступитесь, жальтесь надо мной. Дурсунэджи. Тувангыс. Подружка моя, Джамал. Не вы ли меня жалели и оплакивали мою судьбу? Вы пришли убивать меня. Я пришла тебя убивать. Я, Гизлар-хан. Шлюха грязная. Она еще людей стыдит. Дайте ей камень. А ну, подожди. Первый камень за матерью. Как в Коране сказано, камень должна бросить сначала та, которая родила грешницу. Ну что? Что стоишь? Начинай. Бей. Бросай. Не слушай. Бросай, говорят, камень. Бей! Бросай. Бей! Что стоишь? Возьми камень и бросай. Начинай! Мне говорят, бросай. Ну! Брось! Давай, стой, старуха! Слышишь? Долго тебя ждать? Первый камень за тобой. Нет! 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 Что стоишь, как столб? Бери камень и бросай! Оглохла, что ли? Бросай! Возьми камень, говорят. Возьми камень и бросай. Бросай. Сколько еще ждать? Чем слышать столько упреков, лучше брось. Брось. Зачем роняешь? Возьми камень в руку. Кидай сейчас же. Ах, ты опять уронила. Держи, держи, на. Брось. Возьми камень. На, держи, держи, бросай. Люди, бейте эту подоскуху все! Кто бросит в нее камень, заслужит всепрощения Аллаха! Эй,
правды. Если ты веришь в Бога хоть немножко, развяжи мне руки. Пусть будет так, развяжите. Дайте ему помолиться перед смертью. Чего стоите? Все бросайте! А ну, все кидайте! Поживее! Все до одного! Прости, дочь моя. Я... Если ты есть, куда же ты смотришь? Ты ослепил этих несчастных, тогда и меня тоже ослепи. Что же ты? Что? Вы хотели убить их любовь, но убили только их тела. Вы набросали на них целый курган. Но этот курган станет памятником для них. Он станет памятником их любви. Он будет хранить их счастье и ваш позор. А теперь идите и обнимите своих детей. Пусть эти дети счастливо живут и скорее вырастут. И тогда они сильные, смелые и молодые возьмут вас на руки и покажут вам мир. Мир новый и прекрасный. Пусть это скорее осуществится, но вам будет стыдно смотреть в глаза правнуков и внуков. Вас будет преследовать позор, позор и стыд ваш. Знайте это! Это не выдуманная история, а быль. События эти произошли в конце прошлого века в одном из далеких горных аулов Туркмении. После этого трагического случая люди прокляли эту землю и покинули ее.